насколько я люблю комфорт, когда не надо заморачиваться, все быстро, технически автоматизировано. Настолько же я не могу долго находиться вдалеке от природы. Только в этой атмосфере наступает такая полная тишина в голове, отсутствие мыслей и мягкое, теплое внутреннее расслабление. Здесь время замедляется, и как будто сама жизнь хочет дать тебе возможность подольше насладиться этими волшебными мгновениями.